Электрокамины Element Flame. Камин Ротшильд. Уникальный дизайн портала, выполненного из искусственного камня полистоуна, сочетающего в себе качество природного материала и современной науки. Сложный химический состав, особенности производства и технологичность — в сочетании все это создает материал, обладающий качествами, которые выгодно отличают его от других искусственных материалов. Шарм, очарование, благородство, реалистичная имитация пламени. Имитация тлеющих поленьев с возможностью регулировки интенсивности тления. Два режима обогрева. Включается и выключается отдельно. Звуковой эффект потрескивания дров наполняет атмосферу уютом и гармонией. Камином удобно управлять пультом дистанционного управления, а также с помощью кнопок на электрическом очаге. Камин возможно использовать без обогрева, только в режиме имитации пламени. В данном случае потребление электричества равно лампочке. Мощность обогрева 1800 Вт. Гарантийный талон 12 месяцев в комплекте. В течение 12 месяцев компания Element Flame отвечает по гарантийным обязательствам. При распаковке камина аккуратно поднимайте коробку вверх. Удалите пенопласт и пленку и ожидайте, пока камин с улицы достигнет комнатной температуры. Пожалуйста, не включайте камин в течение 2 часов, если камин доставлен при минусовой температуре. С задней части камина вы обнаружите пакет с пультом управления, инструкцией и гарантийным талоном. Сохраняйте талон и чек на всем протяжении эксплуатации камина. Element Flame. Тепло и уют вашего дома.